Всем здравствуйте, всем доброго вечера. 28 сентября 2023 год. Тюменская область, город Тобольск. Закончили вот такую своеобразную печь. Под черновая, под отделку. Вот такой камин английский разобрали и собрали его в кирпичную кладку. Он с гильотиной идет. 12 лет он простоял. Людям не понравилось, что он нагревается и сразу остывает. И поступило такое вот предложение. Вот мы его и сделали. Завернули в кирпичную кладочку. Вот эти решеточки, там сильно горячий воздух идет. И два колодца. Один отпускной, вот он уже нагрелся. Второй час топим. И вот подъемный. Две поворотные вьюшки. Две прочистная снизу. Отделка под штукатурку будет просто. Никакого камня, никакой плитки. Все. Вот она работает. Ну все. Всем доброго дня. Крепкого здоровья. И Минздрав предупреждает. Курение вредно для здоровья. Всем пока.